Ребят, всем привет, с вами Игнат из жаркого Семииза. Цикады, жара, лето, Крым. В общем, сегодня день Ивана Купала. Меня позвали на это мероприятие. Я буду снимать. Также там были приглашены работники Алох. За мной сейчас заедут парни из Алох. И мы рвем когти. Село Запрудное. Запрудное это чуть дальше, не доезжая Алушты. Там, в общем, озеро. Это я смеюсь, говорю, крымчан морем не удивить. Иван Купала будет на озере отмечаться. Проводит Маша. Машу вы видели в Мисхорских гротах. Маша была у меня в ролике. Потом Маша была пещера Ман. Это первое, что пришло на ум. И вообще мы часто пересекаемся, часто встречаемся, потому что Маша участвует во всех движухах и вот устроила этот праздник Ивана Купала. Там будут фотографы, там будут, видите, я в белом, там вообще, по идее, дресс-код, надо прийти в белой одежде. Девушки будут в этих сорочках, с венками. Это я в анонсе смотрел, то, что Маша заявляла. Все это уже она приготовила, все это будет красиво. Будут сапы, будут купания. В общем, поедем смотреть. Я жду ребят, и мы отправляемся в Запрудное. Ни разу не праздновал этот праздник Ивана Купала. Ну как, купаться старался это сделать в этот праздник. Особенно находясь в Крыму, пошел и искупался. А вот так вот, чтобы прям официально праздновать, отмечать этот праздник, не знаю, праздновать, отмечать, праздник ли это, этот день, скорее всего. Ни разу не приходилось. Все когда-то впервые. В общем, посмотрим, что там Маша нафантазировала. Вот такие горы сегодня. Они, видите, аж, как сказать, в замутнении от жары. Также мы с парнями решили, что на всякий случай мы возьмем с собой палатку, карематы и мало ли чего, потому что начало в 7 вечера. И по идее, логически рассуждая, я вспоминаю это в фильмах Иван Купала. Это все происходит действо ночью. Я взял с собой фонарь. Я прям в предвкушении, чего же там Маша нафантазировала. По поводу дресс-кода я прям серьезно запарился. Я, конечно, не нашел белые шорты, у меня их нету, но даже носки одел белые. Все, мы все в тачке. Я рассказываю про своего утопленника. Короче, утопленник включился, и у него полэкрана. Миша, естественно, тоже не был готов. Я тебе ни к чему. Но я ему позвонил, позвонил. Мы собрались, а я вообще думал, на чем ехать назад. Я такой думаю, придется на такси с Ялты добираться. До Ялты-то я доеду на троллейбусе. А тут Ваня говорит, у тебя есть палатка. Естественно, про еду-то я и не подумал. В смысле чего? Я вообще ни про что не подумал. Типа сказали, вот надо ехать, надо ехать, поехали. Сейчас подумаем обо всем, а сейчас остается. Бам-бам-бам. Даже магаз-то нормальный, да? Я думал, деревенский какой-то будет. В общем, ребят, вы знаете, как я отношусь всегда к таким поселкам. Это любовь с первого взгляда. Ой, блин, а вот это вот, наверное, школа старая. Подготовка серьезная. Гитара, колонки. Ваня сегодня что-то играть будет, да? Возьмешь? Мы выходим вон куда. Похоже, там снизу в ущелье озера. Тут вообще виноградники, наверное. Или водохрана. Наверное, вот тут. От озера налево. Не, это не озеро. Козочки вон. Здравствуйте. Наяривает травку. Тут такое ущелье на самом деле красивое. Медленно, наверное, мы подходим. А вон те персонажи не с нами. Случайно. Дорога сюда вот такая вот нелегкая. Я уже вижу табличку заповедника. Табличку вижу. Мы практически подошли, но я никого не слышу.
по идее, я говорю, мы тащим колонку. А надо песню, знаете, какую? Зажигают огоньки, золотые светлячки. Помните «Фабрика»? Они же тоже, типа Иван Купалов в клипе был. Отпусти меня стежкой дальнюю. Вот эту надо песню. Не знаю, выбрал ее Маша или нет. Но если что, я предложу. Шлагбаум пройден. Сейчас должно открыться озеро. Ты как? Ребята, ты после Месхорских гротов. А Ваня вообще колонку тащит. Смотрите, какое озеро. Оно большое прям. Слышна музыка. А, вон они, сапы, я вижу. Я думал, это уже... Вот, мы пришли. Нет, это не мы. Не наши. Наши дальше. А, нет. Вот они, сапы тоже. Вот она и Маша. Привет, привет. Сейчас. Че шумит? О, квадрик летает. Да? А, точно. Вот они. Я говорю, надо песню «Зажигают огоньки». Красота. Одевать типа? Нет, просто сними ее. Да. Давай на тебе еще раз снимем. Ты встанешь вот так вот. Да. О, красиво. Класс. Феи плетут на берегу. Да, можешь их обойти так красиво, запечатлеть. Привет, Маша. Можно обнять этого высокого мужчину. Раньше предупреждать. Привет, герои 2022. Пока поднялись, что хочешь делать? Привет. Вариантов сейчас несколько. Подышать сначала? Подышать, да, можно? Да, ну Привет. нужно. Игнат. Игнат. Надо же с коллегой познакомиться. Здравствуйте. Меня Игнат зовут. Евгения. Приятно познакомиться. Да, я пока еще ищу ровный участок суши, чтобы установить свой парусник. Страшно, у меня баклахи. О, Ванька одел рубаху. Дресс-код выдержан по полной. Ну, он же Иван. А, ну да, Купала Иван. А, это ты мне написал, точно. Ивана купать будем? А я вот про рубашки что-то вот этот пунктик не... Не, я Ваньке, по-моему, говорила, что... Есть рубашка. Вань, дай мне тоже. А рубашка для чего? Ну, дресс-код нужен. Именно Дресс-код. рубашка. Ну, чтобы красиво было. У меня кофта. У нас же была. тематический праздник Маша устроила. Да, конечно. У нас тематический праздник Ивана Купала. Рубашки, платья, вышиванки, венки, папоротник, прыжки через костер, хороводы. Это все здесь. Привет, меня Игнат зовут. Я Влад. Приятно познакомиться. Ты поделишься кадрами? Конечно. О, круто. Так что будет и полет еще. Я здесь для этого. Для кадра. Да и вообще пока светло, в принципе, надо заныривать. Так, еще гости. Видишь, какие у меня красивые все дамы? Здравствуйте, действительно. Ваня, ты будешь в этом, в одежде, что ли, заныривать? А где вы будете размещаться? А, Вань, Что будете делать? ты будешь в одежде прям? Еще раз. Вот так вот в одежде и будешь купаться? А, ты мочиться не хочешь? Да, посмотрим. Ну, я Ну, берешь, разворачиваешь, это ж правильные пакетики. Я думала, это... Давайте, очень красивый кадр на Иван Купала. Пара, и тем более один из них Иван. Я Ваня не слышала, я его попросила. Мы специально так сделали. надо тебе развернуться аккуратно. Да, вот, смотри. На коленке. Вот на выбор, да. На выбор, какой хочешь. Вернися на колени. Подожди, Катя, подожди. Какой, левый, правый? Да, без разницы. Левый, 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 с папоротником. Мамочки. Женя, сфоткаешь, пожалуйста, Катю? Какой другой? Вот так? Да. А, Ну все, ребят, только что вы произвели обряд. И что, наколдовали? Поместная такая. Вот так лучше, да. раза 3. А опусти весло, чтобы в кадре весла не было. Что снимать, я не понимаю. Нет, Просто
славянстве, весло, давай. если мужчина Под называет дерево девушке голову венец, он ее избранницей. Да. После этого надо было жениться. А если девушка теряла венок или дарила молодому человеку, она говорила о согласии. Это как это, знаешь, это Класс. в Европе сейчас есть тенденция. Да. Подстава. Нет, ну там сейчас Красиво пошла, ничего не скажешь. надо обязательно типа спросить согласие. Да, да, Блин, да. Вот знаешь, раньше уже так было, поэтому эти ценности они переняли у нас. Миша, ты привязывайся к дереву, чтоб не унесло. Тут на самом деле проходит фотосессия. Ваня с Катей так красиво тематически оделись. Катя еще такое белое платье одела, Ваня рубаху. Красиво прям. Вот, кстати, откуда вода в озеро бежит. Ребят, ну час икс. Я встаю на САП. Или же я сейчас долбанусь, или же я встану. Но если я долбанусь, надеюсь, здесь глубоко. Я не хочу просто в какие-нибудь корни долбануться. Бля, на море получалось. О, встал. Как Миша говорит, теперь уже когда дошли, как-то и не обязательно в воду падать. Миша, плыви сюда. Воду потрогать. Слушайте, ну вода теплая. Что, может, на улице, блин, почти 30 градусов. Вода, естественно, теплая. Ну чё? Я на фокусе уже. Первый пошел. Что, можно идти? Давай. Ура! Иван Купала состоялся. Дна не чувствуешь? А, Миш? Дна нету? Нету. Но я, конечно, прям вот так вот боюсь. Я слезу с САПа аккуратненько. Я боюсь, что там какие-то коряги. Нет. В Норильске, слушай, в озерах купался, не боялся. Так, ну ладно, я хотя бы бомбочкой. У меня и бомбочкой, блядь, не получится. Раз, два, три. Куда он поплыл?
Вода вот такая. И чисто теоретически Иван купала, и я искупался. Ну, сейчас все искупаются. Давайте. Вань, ты что, в тапках прям? Дальше от меня. Раз, два, три. О! Саня, иди к нам. Все, я отдаю САП следующим. А то мы... Офигенная. Я говорю, отдаю САП следующим, а то мы приборзели. О, Катя, я ж слепошар, я не вижу, что это. Привет. Че, пойдет кто-то, нет? Или вытаскиваем? Саша пойдет. Хотя они уже все возвращаются. А, да ладно, вытаскивай, все, не отказывайся. Иди тоже. А мы уже были. Мы уже попали. А ты здесь была? Все время? Да. А где ты была? А мы были там, по той А. стороне. Самый первый. Она ловила. Я думал, сейчас много людей шло, я думал, ты с ними пришла. Я хотела замерзающим устроить дегустацию вермута. Как она? Это в стаканчике таковочка. Рубашку поверх футболки. А, ты снял прям с футболки? Но я... А, ты про меня? Ну да. Да? Ты про меня? Да. Я что, согреться, как бы вылазишь? Здорово. Здравствуй. А то ты куда-то уплыл, ушел. Жалко, какая компашка нас собралась. Все, я нашел фабрику. Ребята уже винцо пьют, а я буду пить квас. Я взял, знаешь, что с собой? Игнат, Че? я взял с собой присыпку детскую. Да хрена. Можно Ну давайте сделать за какой-нибудь хлопок. Машин праздник, за то, что мы все за Ивана Купалы. Ура! Когда меня купать будешь? Вальку уже покупали. Да? Катя говорит, Игнат, у тебя мама уехала, нет? Говорит, давно выпусков не было, представляете? Выпусков не было давно уже. Просто переживаем уже действительно. Мама уехала, не уехала. В ноздри только не снимай, пожалуйста. Не, это кажется, А то что... я знаю, это окажется. Не. Интересно, это пропала мама куда-то. Где мама? С мамой поинтереснее просто выпуски получаются. Будет, ладно, принял. Там вон девчонки купаются. И без сапов тоже. Можно вас поснимать? Да, конечно. Можно нас рубашечку одолжить? Да. Просто моя далеко. Хотя бы она висит. А можете принести рубашечку мне? Она вот висит на Ага. дереве. Там фотосессия идет, я квас фигачу, меня же вставляет квас. Первые 2 минуты я прям пьян от кваса становлюсь. Короче, пока напился, пойду фотографироваться. Вон где все основные действия происходят. Лягушки орут. Что? Ты почему не в белом? Не совсем в белом.
Я Низ. прямо из Гурзуфа, не из дома. А, ты с работы, да? Да, да, и прям с работы, прям сюда привезли вот сапы. А, это вы привезли? Это мы привезли. А как вы их сюда наверх тащили? В вздутом состоянии здесь накачивали. Вы их на себе, то есть? Да, да, у нас было 4 мешка, вот, которые мы тащили в горку. Ну ничего, справились с насосами, с весами. Ну вы же не вдвоем тащили? Ну, вдвоем. Вдвоем! Капец. Я говорю, пойду, а Борзею попрошу сфотографироваться с какими-нибудь красотками. Можно, но вот, с помощью вот этого товарища мы делаем шедевр. Понимаете? Ой, как хочется Ну да, шедевра. вот шедевры, да, но вот по-другому не получается. Ну вот стараюсь говно снять, но не получается. Круто, ну давай пробовать, что ли. Смотри, чуть, вот в ту сторону смотри. Мы-то приперли с собой свет и аккум тащили же. Вон Ваня подключает, сейчас будет свет. Распивать вино крепко красного цвета. Ура! Да будет свет! Дети. Смотрите, кто пришел. Ася, Сеня. Я тоже в белом. Смотрите, Ася в каком платье. Затейница, молодец. То, если что, знаете, к кому обращаться. Если что, свою продукцию, которую они изготавливают на своем авторском аптекарском уголке, огороде, можно приобрести. Вот есть там корзиночка, там и приправы, и чаи, и разные сборы. Что-то, если интересно, Настя обязательно расскажет. Можно будет собрать самостоятельно сбор, потому что вот эта корзина с травами, это все то, что можно употреблять в пищу и в питье в том числе. Наш ведущий Константин, он сейчас нас все таинства Ивана Купала обязательно расскажет. Обязательно попробуем делать хороводы и прыжки через костер соответственно. Далее у нас есть мастер Егор. Благодаря мастеру Егору каждый из нас попробует сегодня походить по углям. Я надеюсь, это получится. Это будет максимально безопасно. Каждый желающий, да, никого заставлять не будем. Как было написано, жертвоприношения мы сегодня не делаем. Вот. Кто захочет выйти в озеро на сапе, если вдруг станет здесь как-то скучно, сапа тоже у нас здесь присутствует. Ну, а так, желаю всем приятного времяпровождения. На столе есть фрукты, можно, конечно, обязательно это все съесть, чтобы я не несла это обратно, потому что тяжело. Есть сваренный напиток мой домашний, безалкогольный. Так что, если у меня есть водители, а они сегодня, к сожалению, присутствуют, потому что не все захотели оставаться сегодня здесь с ночевкой, можно будет обязательно выпить, если захочется. Гляньте, мы на какой поляне, на огромной на этой. Сейчас тут будут... Что-то тут будет, не знаю, что. Становимся таким образом, чтобы получился круг. Становимся, значит, парень, девушка, беремся за ручки. И самое главное правило, да, в хороводе, это крепко держаться за ладошки. Похлопали! Мы такие хороводы сейчас гоняли, вообще огонь. Александр, берем. Кто-нибудь из девушек встаньте между парнями. Обязательно, девушки, разбавляйте ребят, чтобы между ними был кто-то из девчонок. Кать! Катя, что на этот круг? Отлично, продолжаем. Стоять боятся, деньги не прятать. Внимание. Да-да-да, все, кто поймали, остаетесь в кругу. Кругу оставайтесь вместе. Да, бороться, добавляйте. Значит, что делаем? Услышите темп музыки, и значит, это игра-танец, мы делаем так. Хлоп, очень легко, смотри, мы делаем хлоп, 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 хлоп. И следующее движение нужно кричать громко и делать вот так. Тра-та-та. Папа, Следующий момент опять. И дальше опять тра-та-та. Третий момент.
конец мы делаем точно так же. Хлоп, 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 хлоп. И мы уже тра-та-та сделали несколько раз, да, и нам интересно с кем-нибудь еще сделать. И смотрим, если рядом находится еще какая-нибудь девушка, мы тоже ей делаем тра-та-та, да, или парень. И 4-й раз то же самое. И мы делаем тра-та-та, только уже справа, да, находим человека, которому нам приятно сделать тра-та-та. Это очень классная игра, ребятушки, давайте сейчас. А это как, типа по парам или в центре, или как это? Нет, это хаотично, просто в центре. А что это никто тра-та-та не хочет? Давайте я буду делать тра-та-та. Я слепая, ничего не поняла. Буду первой и все. Специально близнецу покрасилась. Ну, ладушки, видимо, тра-та-та не получилось. Тра-та-та отменяется, да, все. А что такое? Надо, короче, чтобы девушка повторила то, что делает парень. Точно так мы уходим в центр. И теперь пара. За парни сейчас. Два. А, мне надо нажимать 5. 3. А теперь вводные процедуры. Заявлен мастер-класс травницы. Вот ребята наши уже готовы вам рассказать, поведать таинство. И, пожалуйста, слушаем внимательно. Если что-то понравится, можно уточнить, задаешь разными вопросами. Если продукцию, то тоже, получается, можно приобрести. Ну что, О, как тут пахнет. давайте с вами, да, тут, во-первых, все очень вкусно пахнет, во-вторых, у нас с вами немножечко темно, но это я так утрирую про немножечко, вот, но мы с вами можем, по крайней мере, с этим всем соприкоснуться. А нас достаточно много, и нам всем нужно с вами повзаимодействовать с тем, что здесь представлено. Здесь представлено разнотравие, которое сейчас цветет в Крыму, во всей его красе, именно по части фармакопейных лекарственных растений, не только. Вот, и так как ритуальную часть вы уже провели, мы с вами сегодня еще там, ну не со всеми, но частично ввели веночки, а кое с кем даже касались ритуальной составляющей этого процесса, поэтому я думаю, в этой части углубляться не буду. Но тем не менее, вот сегодня я рассказывала очень интересные особенности по поводу местных культур. Дело в том, что помимо славян в Крыму на протяжении истории проживало огромное количество народностей, у них тоже были традиции, связанные с солнцестоянием в частности. Но я думаю, вы уже услышали о том, что все-таки купальский праздник, он относится к той части торжеств, которые именно солярные, то есть они празднуются либо в равноденствии, либо в солнцестоянии. Как правило, в мировой культуре подобные празднества связаны с умирающими и воскресающими божествами. То есть это Осирис, это у нас Таммус, или Думмузи, как его еще называют, это Атис, Адонис, то есть и так далее, там подобное, Дионис, наконец. Вот как раз по части ерильных торжеств, похорон Ерилы и так далее и тому подобное, это фактическая какая-то с греческой мифологии. И очень интересный нюанс на этот счет, это травы, которые использовались местными греками в орфических мистериях, посвященных Дионису. Вот у нас с вами мы проходили в лесу, рос шикарный плющ, классическое растение, которым украшали себе голову вакханки. Это так называемые жрицы Диониса, которые разводили все эти интересные мистериальные празднества, в том числе водили хороводы, плясали, танцевали, занимались безудержным развратом. Собственно говоря, эта традиция тоже перешла как минимум в языческую, славянскую. Но, собственно, трав для разврата у меня, кажется, здесь нет, но зато Как есть нет? такие, к сожалению. Но я могу сказать вам несколько секретов, как скомбинировать так, чтобы они все-таки сработали. Расходимся. Я
Грязная барыга, да. Но в целом это решило бы все вопросы, но сегодня не об этом. Есть интересные травы, которые стимулируют некоторые аспекты нашей чувственности. У вас еще впереди целая ночь, я думаю, вам это обязательно пригодится. Например, если мы хотим протонизировать наши когнитивные способности для того, чтобы лучше думать, причем зная эту особенность, также плетельщики венков, это греческие и римские студенты. Вы знаете, да, что такое студии античные? То есть это сборище, когда люди собирались для того, чтобы вместе обсуждать философию, либо другие науки. А в античных школах, как правило, это все компилировалось. То есть там не было еще узконаправленных школ. Люди, они, как правило, обучались сразу нескольким профессиям. И вот из всех здесь представленных растений именно одно они использовали для того, чтобы плести венки, которые и ритуальным, и фактическим способом должны были улучшать им когнитивные способности. Это растение называется розмарин или морская роса. Посвящено оно было богине Афродите. Между прочим, тоже интересный персонаж, связанный с культом Аттиса, но об этом не сегодня. Вот. А что касается розмарина, это очень интересно. На студиях плели из него венки, но сегодня современная наука доказала, что действительно он улучшает когнитивные способности за счет того, что он стимулирует зрительные бугры, улучшает мозговое кровообращение и в целом тонизирует наши сосуды. Что у нас сосуды? Это пижма. Вот, оно и желчегонное, и антипаразитарное, замечательное, но я его рекомендую использовать снаружи. Вот вы видите мою косу, вот поэтому рекомендую. А это шалфей? Это чистец. А шалфей где? Вот смотрите, вот у нас начинаются отсюда, это вот пиравксия или русский шалфей. Далее у нас идет шалфей мускатный. Вот я могу местами поменять, чтобы вы не запутались. Вот это шалфей у нас крупноцветковый, ближайший родственник лекарственного. Ну шалфей точно. Это вот этот вот. Да, это вот этот вот. С таким да. Вот этот. А мне сегодня кто-то сказал, что пахнет невкусно. Я обиделась, потому что это один из моих любимых запахов. Я прям вообще его обожаю. Мне вот этот больше нравится. Прям вообще. Как интересно, у кого? Девушка же говорит к своей траве. Стереотипы. Самые нежные девушки выбирают самые терпкие запахи. Это просто это классика. Это ж розмарин. Так, и что с волосами это надо делать? Да, вот в том числе это сечелистник Стирать, тоже. То наверное. есть антипаразитарные травы. Вот послушайте про ванны. А чем хороши сердечные стимуляторы? Я обычно затягиваю крафтовым пакетиком сверху. Некоторые травы спокойно закручиваю металлической или пластиковой крышкой. Но стараюсь вообще-то не использовать, в стекле хранится лучше всего, то есть срок хранения растений, высушенных в стекле, он, в принципе, может 2-2,5 года быть и больше. Но в зависимости от типа растения, сколько там эфирных масел, как быстро они выходят. Ты возвращалась ко мне сквозь сны расстояния, но несмотря ни на что, пришла судьба злодейка, и у любви у нашей села батарейка. Ой-ой-ой, батарейка. Ой-ой-ой, аккумулятор. Давай, Миша. Праздник будет гораздо веселее. Это Миша режиссер, 13 лет. Мне 13 лет. Я помню, как-то сочинил этот гангстер-рэп. Я помню, как-то сочинил этот гангстер-рэп. И пою тебе его возле дома твоего. Возле дома твоего этот гангстер-рэп. Возле дома твоего, возле дома твоего. Я пою тебе его. Когда милиционер усатый вдруг улыбнется хулигану и поведет его под руки, но не в тюрьму, а к ресторану. Знай, это любовь, не рядом амур, крыльями машет. Знай, это любовь, сердце не прячь, амур не промажет. Когда мальчишка сестрам золотые искры, брызги кострам, радуйся молоду в крепкой руке, водопад молодость в быстрой реке. И барабан, бам, бам, баррикады, друзья, шум, гам, воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. С тобой говорить потеряли нить, и с тобой перестать и дома спать, нас не измерить на глаз, а сейчас
сейчас. Зачем мы давим на тормоз, не на газ? Вопрос извечный, зачем, да почему? Я понемногу с ума, ты не сама. Эти ночи в Крыму, теперь кому? Я если встречу, потом передам ему. Искрявый твой голосок, как электрошок, что я бухой без вина, твоя вина. Не, на газ. Я помню белые обои, черная посуда, нас в хрущевке двое. Кто мы, откуда задвигаем шторы, кофеек, кружки стынут. Объясните теперь нам, актеры, почему я на ней так сдвинут. Короче, тут гадание. Тут мы сидим, компот пьем. Реально компот пьем, клубничный. А ты не хочешь венок запустить? Что-то там пускает? Ты боишься кого-то вызвать? Но что-то всерьез менять, не побоясь в мелочах потерять. Да, я ж сходил за веночками к травнице, чтобы их запустить. Нет, мы тебя зовем, вот тебе венок. Я запускала его? Да. Давай запустим. А там нужно... А вы знаете, да? А там будет такой же недоделанный. Самый прикол в том, что надо еще свечку там зажечь. Да. Ну, я не знаю зачем, но я так придумал. Есть, у меня все есть. А там прикол в том, что Настя. чем дальше, ну там ты спрашиваешь про суженого, там чем дальше он уплывает, тем дальше ты его встретишь. Главное, чтобы он не утонул. Держи. Главное, чтобы он не утонул. О, а как ее зажечь? Сейчас Миша подожгет. Мишань. Yes. У вас вообще красивый виниловский. Ася даже правила знает. Я просто хотел, чтобы вы их пульнули. Вот так, а так рождественский, как будто в руках. Я думаю, не утонет. Ну, он не гнул. Ну, свечку я придумал, чтобы красивше было. О, первый пошел. Ася, давай, стартуй. Офигеть. Мистически. У них вообще обычно запускали на реках и смотрели, куда он плывет. Если там приткнется к другому берегу, это означает, что вот с того берега будет суженый. Если прям совсем рядышком с берегом он останется, значит откуда-то с этого. Если прям уплывет далеко-далеко-далеко, значит будет прям из самого дальнего далека. Вот, и обычно это запускают молодые девушки, там вот как раз 17, 18, этот вот возраст, это как бы их приколюхи. Если утонет, то значит в ближайшее время не повезет девушке достаточно сильно. Если утонет прям. Ну вы И там еще по времени... по-женски там подтолкнули. О, Ваня! Крендец венка. Это он. Вот он. Вот он. Вот он. Нет, венки на месте. Веночком есть. Не-не-не, ты должен принести его своей девушке отдать. И если она согласна с тобой жить вместе, она должна этот венок одеть тебе. Одевай мне. Вместе. Он взял просто все в свои руки. Отлично. Ну все, и вас своясь ушел. На тапках поплыл. Он на тот берег засуженный попал. Ему не холодно. Тут венок у человека плыл.
Да все, так далеко мы тебя не снимем. Смотри, даже не затушил. А с твоего где? Свечка? Там у него на голове висит. Нет, свечка. Нет, там висит у него сбоку. Неизвестно, что из моего венка. Папоротники так прикольно разошлись. Значит, такого встретить чувака в воде. Давай на берег уходи. А ты себе сплела сама? Да. Молодец. Ванечка, там холодно, наверное, в воде ночью. Можно даже не пытаться. Да. Да. Я в этой жизни настолько уже Преисполнился. преисполнился в своем сознании. Я уже прожил 1000 миллионов лет на этой земле. Мне все понятно стало. Сейчас водяной приплывет. Вон он водяной плывет. Снимай мне водяного. камер светит на меня. С веночком, Не затуши человеку венок. Я ювелирно твой отработал. Ну да, кстати, Ваня же. Мой плед. Надо было накупать. Говорит, я хотела, мой вперед. Так твой сразу же жених перехватил венок, Мне реально. не дали. Очень хотелось посмотреть, что происходит, но мне не дали погадать. Честно, Зато он уже на нем. У тебя гарантированно бинго. вот, пожалуйста. Если девчонкам ждать, у тебя гарантированно бинго. Меня можно не ждать. Вот у меня, пожалуйста. Смотри, тигр какой, комната. Без ожидания. У меня все решено. У меня тут, смотри, Игнат есть, короче, какой, смотри. Мужчина красивый. Ой, Игнат, извините. Смотри, это что кровь, ты на голове? кровь этих. А это я кого-то прибил, походу, на лбу. Нет, Это щас? это женская кровь. Нет, Первых, короче, этих, как там сказать, что правильно. Кто-то расходится. Ну вот. Молодец, я видела, как красиво. Не хотели венки пускать, веселуха какая получилась. Ну, короче, а потом у нас началась дискотека. Кто-то расходится, а кто-то пляшет. Ребят, не забывайте, что я фотограф семьи в Ялте и по Крыму в принципе. Вот такой ролик у нас сегодня получился. Как он вам? Пишите в комментариях, лайкайте видео. Вся информация по фотографу в описании. На сегодня все. С вами был Игнат. Пока.